95% водителей никогда не видели свой двигатель чистыми. Иногда достаточно одного хорошего пенного очистителя для мойки двигателя. Перед тем, как использовать, убедитесь, что мотор остыл. Хорошенько встряхните баллон и равномерно распределите пену на загрязненные участки. Подождите несколько минут. Если загрязнения сильные, то пройдитесь кистью или мягкой щеткой. Удалите остатки средства, так как рекомендует производитель, влажной микрофиброй или водой, если это допустимо. И как вы уже, наверное, заметили, двигатель гораздо лучше охлаждается, когда он чистый. Вы хотите больше видео об автохимии, то подписывайтесь на нас. А как часто вы пользуетесь автохимией? Пишите в комментариях.